В Москве прошел Национальный конгресс здравоохранения, на котором обсуждались самые разные вопросы, в том числе кадровые и как защитить работников медицины. Давайте поговорим об этом в программе интервью. Здравствуйте, я представляю гостя в студии. Рауль Халфин, председатель Башкортостанского профсоюза работников здравоохранения. Здравствуйте. Итак, вы были участником Национального конгресса здравоохранения. Я, конечно же, очень схематично обозначила, какие вопросы обсуждали. И хотелось бы услышать поподробнее, какие темы поднимались, какие вопросы и, главное, наверное, как их решать. Само название – это Национальный конгресс, национальное здравоохранение. Он уже проводится не первый раз. Конечно, это очень масштабное мероприятие для подведения таких системных итогов. Съезжаются представители здравоохранения со всей страны, и руководители, и врачи. Кстати, вручаются награды лучшим врачам. Наши представители Башкортостана тоже были. Лично министр здравоохранения Михаил Альбертович Мурашко вручал призы, кубки лучшим врачам России из Башкортостана. Обсуждались темы очень разные, от лекарственной безопасности, качества медицинской помощи, в принципе развития, стратегии развития здравоохранения, кадровые вопросы. Наш опыт здравоохранения Башкортостана был представлен, причем, насколько я видел, это единственный регион, который представлял опыт здравоохранения на отдельной секции, на отдельной площадке. Именно по развитию первичного звена здравоохранения. Здесь сделано очень много. Это и строительство ФАПов, это ремонт объектов здравоохранения. Здесь тема отдельная, очень большая. Факт, что опыт был представлен на Конгрессе национальное здравоохранение. И, конечно же, меня особенно интересовал взгляд на кадровые проблемы. Это, наверное, важнейший элемент развития здравоохранения, потому что можно построить больницу, оснастить за несколько лет. Сейчас это делается. Но если не будет работников, то эта помощь оказана не будет. Проблема есть, она действительно во всех регионах, и наш профсоюз в том числе активно занимается этими вопросами. Как решается этот вопрос именно кадровый? Как вы думаете, какие решения есть именно с точки зрения профсоюза тоже? Вопрос, конечно, очень системный. Здесь есть фактор и условий труда. То, что сейчас, с чего мы и начали, это обновление больниц, поликлиник, то есть создание новых рабочих мест и оснащение их современным оборудованием, безусловно, тоже важно, чтобы пришли молодые специалисты, чтобы им было интересно. Второй момент – это заработная плата. Тоже вопрос непростой, он шаг за шагом решается. Это и повышение окладной части в заработной плате, в структуре заработной платы, что тоже очень важно для молодых, прежде всего, специалистов, как врачей, так и средних работников, медицинских сестер, фельдшеров. И есть очень такой серьезный фактор – это выгорание. Профессиональное выгорание, конечно, это не только у медиков, но среди медицинских работников это очень-очень сейчас актуально. Мы занимаемся изучением этого явления, проводим опросы, видим, что такой момент, такой этап наступает где-то уже на второй-третий год работы молодого специалиста. Это даже не сколько накопленные утомления за счет суточных дежурств и так далее. В принципе, это постоянно очень высокая ответственность за принимаемые решения. Здесь, да, свои особенности у молодых специалистов. Это и правильный выбор специальности, это и как влиться в коллектив, это и наставничество. То есть, кстати, это вопросы все, каждый сам по себе тоже очень важен. И второй, наверное, этап, это уже где-то в районе 42-45 лет максимум выгорания. Это уже более так, накопленное утомление, может быть, какие-то
несбывшиеся ожидания, карьерные и так далее. Конечно, могут влиять и окружающие факторы. Кстати, работники тоже отмечают, особенно сейчас молодое поколение, что их очень интересует инфраструктура, куда водить детей, фитнеса и так далее. То есть вопрос, он очень-очень системный. Мы все эти вопросы сейчас видим, слышим, поднимаем и начинаем обсуждать. На Конгрессе отрадно, что Минздрав России официально озвучил, что руководителям медицинских организаций необходимо больше внимания уделять общению с работниками, с медицинскими работниками, следить, так скажем, за их настроением и помогать решать вопросы. А отделы кадров должны стать службой сопровождения работников. Рауль Магруфович, и мы с вами обсуждали еще до эфира о том, что профсоюз в этом году отмечает свое 105-летие. Очень такая серьезная цифра, что вообще удивительно. Я сначала думала о том, что это федеральный именно профсоюз, но мы говорим именно о региональном профсоюзе. Как менялись задачи объединения за весь этот период? К чему пришли сейчас? Действительно, 105 лет – это профсоюзу работников здравоохранения именно в нашем регионе. Вначале это называлось, конечно, Всемедико-Сантруд, были еще промежуточные названия. Объединял профсоюз в 1919 году, образовался, объединял работников аптек, работников санитарной гигиены и врачей, лечащих врачей. Тогда, конечно, это было буквально сотни тысяч людей. К 30 году в профсоюзе стало уже порядка 5000 человек, а сегодня это 63 тысячи работающих в нашей системе здравоохранения, это 14 тысяч обучающихся, включая все медколледжи республики, и тысячи наших активных ветеранов, которые продолжают связь с нашим профсоюзом. Конечно, задачи менялись. Если в 20-30-е годы профсоюз активно участвовал в ликвидации заболеваний массовых, помогал развивать грамотность населения, то есть всегда был на острие решения всех проблем, которые были в тот период. Великую Отечественную войну, конечно, это и помощь эвакогоспиталям, и в лечении раненых. Далее это восстановление здравоохранения. В советский период трудовые вопросы были достаточно четко регламентированы, и большая часть задач касалась сохранения здоровья, санаторно-курортного оздоровления, больничные листы, то есть вопросы социального страхования были как раз у профсоюза. В 90-е годы многое поменялось. По сути, речь была о сохранении профсоюза как такового, не только здравоохранения. Там, да, конечно, было много срочных ситуационных вопросов, доходило и до митингов, и забастовок, потому что, действительно было много таких острых моментов, требующих решения. Постепенно профсоюз, во-первых, он сохранился и развился до сегодняшнего уровня, и удалось сформировать механизм социального партнерства. То есть профсоюзная сторона поднимает вопросы вместе с правительством, с работодателями, ищет варианты решения, как на региональном уровне, так и на уровне страны. Это наш уже центральный комитет нашего профсоюза в Москве. Профсоюз работников здравоохранения России, кстати, объединяет более 2 миллионов соратников по нашей стране. Также развиваем и международные связи, но основная задача – это, конечно, защита прав работников здравоохранения, как медиков, так и не медиков. Здесь вопросы, они есть, мы их решаем. Основные направления – это все-таки вопросы трудовые, это охрана труда, оплата труда. Параллельно вопросы эти решаются,
на уровне медорганизаций в коллективные договоры вносятся определенные пункты, которые в дальнейшем исполняются. Это путем переговоров, путем убеждения. Здесь профсоюз выступает как представителем работников. На уровне республики это отраслевое соглашение, где также достигаются взаимопонимания и принимаются решения. Мы с вами обсуждали уже о том, как решаются вопросы. Понятно, что в основном обращаются и по зарплате, и по кадровому обеспечению. Вот разные эти вопросы решает профсоюз, помогает в том, чтобы найти выход из ситуации. Но сейчас у нас есть и обращаются ли еще и вот в таком контексте, что некоторые медики отправляются в зону СВО. Какие-то здесь вот есть решения, может быть, защиты, так, чтобы поддержать медиков и их семьи? Да, конечно. Я уже упомянул вот этот термин, сформировавшийся на Национальном конгрессе. Это служба сопровождения работников. По большому счету наш профсоюз, он и является такой службой, поскольку к председателям наших первичных профсоюзных организациях на местах, в больницах, поликлиниках люди обращаются по различным вопросам, не только по трудовым, по пенсионным и так далее. Конечно, очень большая помощь была от профсоюза в период ковид, то есть когда медики уходили вот на эти карантины, на закрытые так называемые вахты, на 2 недели, например. Профсоюз помогал обустроить условия для работы, со спецодеждой помогал и так далее. Наша республика, наш профсоюз республиканский, первый еще до появления государственного страхования, так скажем, механизма страхования переболевших ковид медиков, вел такую программу. Сейчас, когда появились вопросы по тем работникам, уехавшим на СВО, как по медикам, которые выезжали в командировки, уехали тут на службу, так и по членам семей. Профсоюз всегда помогает, как в конкретных делах, начиная от дров, так и поддерживаем по каким-то датам, по праздникам, на новогодние елки детей, тех, кто уехал на СВО, конечно, приглашаем в первую очередь. И есть в нашем профсоюзе появилась награда, может быть, скромная, она всероссийская, но называется она очень достойно, это за самоотверженность и профессионализм. Это как раз медикам, которые ездили в командировки или которые служили на СВО. Помогаем адресно. Многие наши коллеги, наши профсоюзные активисты также выполняют долг в зоне СВО. Если им нужна какая-то помощь, они нам присылают прям конкретные пункты. Мы с коллегами собираем эту гуманитарную помощь. И наш партнер Общенародный фронт, они прям адресно доставляют к нашим коллегам все необходимое. Роман Магруфович, спасибо огромное, что пришли сегодня к нам в студию, рассказали о том, как сейчас решаются вопросы именно в сфере здравоохранения с точки зрения профсоюза, потому что не каждый, скажем так, прослойкой работников в каждой сфере работники могут похвастаться, что именно есть профессиональный союз. Спасибо огромное. Спасибо. Это была программа «Интервью». Спасибо, что были с нами.